Стучит, гремит, на пороге стоит. Давайте посмотрим все самые интересные события. Будет очень короткое видео. Итак, стучит. Ой, знаете, как будто бы будете убегать откуда-то, втихаря, тихонечко захотите ускользнуть, либо от какой-то неприятной ситуации, от неприятного разговора. В общем, здесь я вижу, что вы просто как убегаете откуда-то, может быть, от какого-то коллектива, от конкретного человека. Но здесь я вижу, что вы как-то тихонько-тихонько, втихаря просто как ускользнете. У вас получится это сделать. Для чего лишний стресс, для чего лишние какие-то разговоры, когда можно просто уйти. И вот это как будто бы вас коснется. Так, гремит. Ой, смотрите, как интересно. А вы здесь уходите от плохого в хорошее. Вы уходите от того, что вам когда-то приносило удовольствие, возможно, эмоции какие-то, да. Но сейчас я вижу, что это будет в прошлом. Самое главное, что здесь я вижу, что к вам гремит какое-то освобождение от плохого чего-то, да. И в любом случае вы идете к чему-то прекрасному и хорошему, и, конечно же, к чему-то новому. И посмотрим, что же на пороге стоит. Так, что это может быть? Почему-то у вас здесь какие-то переживания, слезы. Почему? Но здесь, наверное, больше идет как некая трансформация именно вас, как какие-то, знаете, изменения в вас будут, какие-то очень серьезные внутренние изменения. Да, как будто бы вы, знаете, как перерождаетесь, либо вы становитесь как совершенно новым человеком. Вы многое осознаете, вы многое как понимаете, проясняется, многое для вас открывается, да. И также, смотрите, если вы какое-то время болели, либо вы по прошлому могли потерпеть какие-то неудачи, кражи, обман со стороны других людей, я вижу, что Вселенная вам даст такую возможность, что вы заполучите намного больше, чем вы потеряли в прошлом. Если кто-то из вас болел, здесь я вижу выздоровление. Всем вам большое спасибо, всех вам благ и будьте все счастливы. Пока-пока.